То же самое касается пожарной безопасности. Почему ставим реле и когда можно реле не ставить? Вот когда реле можно не ставить, это когда кнопки наши отвечают параметрам. Вот кнопка на 5 ампер, кнопка на 10 ампер. А если поставить такую маленькую кнопочку китайскую, которая там на 0,5 миллиампер, и вы хотите через нее пропустить минус либо плюс вентилятора, ну, конечно, у вас все будет гореть. Поэтому ставится реле силовое. Здесь кнопочка выводится туда, чтобы маленькие провода ушли, а толстые здесь были сечение, чтобы позволяло. Ну и контактная группа обязательно. Контакт должен быть идеальный. Поэтому, когда говорят, сделай как себе, не надо как мне делать. Нужно делать лучше, чем я себе. Это вертолетные кнопки Ми-6. Вот так вот на этих кнопках сидит подкачивающий насос низкого давления и пропеллер. Также установил датчик температуры ближе к водителю. Этот, а этот здесь. Зачем я это поставил? Потому что иногда лень зимой выходить, открывать, подкачивать. Подошел, нажал, все, подкачалось. Кондиционера здесь нет, ничего нет. Надо теперь аккумулятор закрепить. Да, у кирпича есть такая проблема, что вот эти вот, это предохранительные провода, которые нужно периодически менять. Ну, у меня пока работоспособен, да и как у всех. Пошевелил, работает, да, как говорится. Поэтому исправляйте. Вот здесь стоит 120 либо 100 амперный предохранитель, который идет на провод генератора. Зачем они это сделали? Сделали для того, чтобы когда вы масло меняете, фильтр снимаете, можно нечаянно замкнуть массу и плюсовой контакт генератора, чтобы он перегорел. И кто сюда проволоку мотает, уберите и поставьте нормальный предохранитель.